Приветствую всіх на моєму каналі. На Майдані біля церкви революція йде. Хай он як за атамана буде, да? В Киеве опять собрался народ, опять требует отменить, вернее, закон по НАБУ и САП. Ну и кроме этого, там в Киеве уже мопеды. Уже объявлены тревоги. Также неспокойно у нас в связи с тревогами. Объявили о том, что у нас появились мопеды. Летели на город. В общем, у нас тоже неспокойно. Пока пролетели мимо. Но это пока. Кто знает, что будет дальше. Также в Харькове мопеды, на Полтаву мопеды. В общем, мопед мопедом погоняет. Ночь будет, конечно, и вечер неспокойный очень. В общем, такие новости. Несмотря на поздний вечер, как вы видите, страсти кипят, мопеды летят.